Всем добрый день, мое имя Ольга, Крым Балаклава. И хочу вам сегодня рассказать одну такую интересную историю, которая касается нас всех. У каждого человека есть родина, есть свой любимый дом. Каждый человек любит и стремится туда вернуться хотя бы на одну секундочку. И вот мы вместе с моей племянницей Тамилочкой сегодня решили сделать такое видео. Это она все отсняла, я смонтировала и вот выложила в YouTube. Благодаря Тамилочке вы окунетесь в мир прекрасного. Какие поля, какие сады, цветочки. Это все вы будете сегодня смотреть ее глазами.